к слову, да, вот просто размышлял. Тема месяца, знаете какая? Жертва, да, и вот размышляя над этим местописанием, да, вот, Ефесянам. Давайте откроем 5 глава Ефесянам, 2 стих. «И живите в любви, как и Христос возлюбил вас и предал себя за нас, приношение в жертву Богу, благоухание приятное». И всегда размышляешь над такими моментами о жертвенности, да, всегда размышляешь о том, как провел Иисус Христос 3 года здесь на земле, как Он жил, почему Он сюда вообще Господь спустился, да. И всегда, вот сейчас пастор Денис говорил, да, вот, что хочет от нас Отец, как порадовать Отца. Вот, хотел вот, ну вот, чтобы вы немножко над этим подумали, вот, чтобы как бы сократить время это, да, вот. У всех же есть дети, большинство есть дети, да, вот. Родители же что-то ждут от своих детей. Аминь. То есть в каждой семье, да, вот куда приходишь, есть какие-то порядки, традиции или еще что-то. Потому что в чем родители воспитывают своих детей? И вот вопрос, что Отец Небесный ждет от нас? Как вы думаете? Послушание, много чего, да. Ну хорошо, давайте прочитаем стих выше. И будет все понятно. Итак, подражайте Богу, как чада возлюбленные. Как чада возлюбленные. Вот Бог нас любит и хочет, чтобы мы так же, как Иисус Христос, жили здесь на земле. Бог хочет, чтобы мы с вами жили в праведности. Бог хочет, чтобы мы жили в святости. Если реально мы хотим быть ближе к Богу, то нам надо как жить? Чтобы мы были похожими на Отца. Чтобы мы не стеснялись приходить. Не стеснялись приходить, святой святых. Потому что кто наше сердце знает? Господь. И мы сами знаем. Меня больше всего удивило, мы 3 года назад с женой ездили в Абхазию. И куда ни придешь, везде предлагают. Чачу, красные, белые там. Я говорю, не пью. Вообще не пьешь, вообще не пьешь. А почему? Ну, говорю, не нахожу, говорю, в этом никакого удовольствия или еще чего-то. И говорю, потом я священник. Ты, говорит, наверное, Старозаветный. Я говорю, да какой бы я ни был, говорю, Соломон говорил, не царям пить. Пусть пьют те, кто, говорит, в вине какой-то вот утонуть хочет, лишь бы уйти, вот как в нирвану в какой-то другой. А я, говорю, не пью, я потому что священник. И меня вот всегда поражала вот эта вот мысль. Так ты, говорит, в отпуске? Я говорю, ну что, выпей, все равно никто не узнает. Я говорю, при чем тут узнать, не узнать? Я говорю, так Бог со мной. Как, говорит, Бог с тобой? Я говорю, просто. Я говорю, вы читаете Писание? Ну, читал когда-то. Так я говорю, написано, Царство Божие внутри вас есть. Сидит, смотрит, не понимает. Он говорит, а у меня, говорит, есть там молодой, 3-дневный, говорит, с Нового Афона монахи приезжают у нас покупать. Я говорю, мне хоть молодой, хоть какой, говорю, не надо. Он говорит, ну а как же, говорит, написано, пейте, не упивайтесь. Я говорю, давай, говорю, достанем, прочитаем, как написано. Я говорю, не упивайтесь, но исполняйтесь Духом Святым. Я говорю, вот сейчас тебе, говорю, рассказываю, я говорю, не пью, но исполняюсь Духом Святым. Потому что говорю то, что сделал во мне Бог. Зачем возвращаться куда-то обратно? И Господь вот хочет, чтобы мы не предавались каким-то вот этим 5-минутным слабостям. Потому что порой попадаешь в какие-то компании, до сих пор слышишь там, ты меня уважаешь или нет. Я говорю, тебя уважаю, но поэтому пить не буду. Потому что, говорю, ну нет смысла в этом. Нет. Читая Библию, часто встречается, будьте святы, потому что я свят. Если мы действительно позиционируем себя как дети Божьи, мы должны стремиться быть похожими на Отца. Мы должны, как Иоанн Креститель говорит, Царство Божие приблизилось. Вот сейчас миссионеры поедут, подходишь к человеку неверующему и говоришь, Царство Божие приблизилось. Вот Царство Божие во мне есть. Приблизилось к тебе. Потому что идешь иногда по улице, да, я вот
приехал в Липецк, часто по утрам уезжал просто, расклеил объявление, там пытался с кем-то поговорить, да. Идешь, вот внутреннее побуждение, прям вот один, ну, свидетельство, клею объявление, мне внутри прям такой ясный голос, стой. Я говорю, сейчас я доклею, он говорит, вернись. А я шел, там мужчина сидит, бутылочка пивка. Я говорю, сейчас я доклею, он говорит, вернись. Я понимаю, что ну, уже как бы третий раз, наверное, не будет. Возвращаюсь, сажусь и начинаю благовествовать человеку. Он сидит на меня, смотрит и спрашивает, ты откуда взялся? Я говорю, ну вопрос какой? Я говорю, я вот приехал, говорю, там вот живу, а так, говорю, мы занимаемся, говорю, этим, говорю, вот, объявление по реабилитации клеим, я говорю, приехал как миссионер, начинаем церковь. Он оставляет все, а там двор такой есть, пятиэтажный, встает в центр двора, поднимает руки и стоит. Время 6:30 утра, говорит, я подхожу, я говорю, Вадима звали. Я говорю, Вадим, у тебя все хорошо? Он говорит, мне надо понять. Я говорю, что? Он говорит, откуда ты? Это, говорит, провидение небесное. Я говорю, да, говорю, это небесное провидение. Я говорю, поедешь со мной? Я говорю, я говорю, сейчас, ну, отмою, говорю, созвонимся, и говорю, поедешь в Павлово. Он такой, с тобой поеду. Выливает пиво, и мы поехали, потом я его в Павлово отправил. Это был первый человек. Потому что, ну, Бог видел мое сердце. Потому что я каждый день вставал и молился за город, в который Бог меня выслал. И хотелось людям доносить, хотелось, чтобы люди знакомились с Иисусом Христом. Чтобы люди знали, радость у нас от чего? Мы уверены в завтрашнем дне. Мы уверены в том, что с нами будет потом, когда наши тела станут вернуться в прах. От этого радость. Да, какие-то там трудности бывают, еще чего-то, но Бог дает мудрости, как решать многие проблемы. Когда приглашаешь в церковь, я никогда не говорю, приходи, у тебя все хорошо будет. Да нет. Христианство не та религия. Господь говорит, будут и глады, и моры, и проблемы какие-то. А то иногда людей слышишь, вот у меня там кредит и что-то проблемы. Я говорю, ты ну помолись. Не упадет тебе чемодан денег, скорее всего, но Бог даст мудрости, как выйти из этой проблемы. Аминь. Аминь. Слава Господу. Потому что, знаете, как вот, да, вот размышляя о том, что Бог нас любит, безусловно, просто потому что мы есть. Аминь. Вот в детстве читали сказку «Мой Дадыр». Такая интересная сказка, да, сегодня с утра почему-то вспомнил ее. Там вот этот мальчик, да, мой Дадыр выходит, так, трубочисты там и начинает его пугать, там, сбежались там эти мочалки, мыло, его отмыли, и мой Дадыр потом говорит, вот теперь тебя люблю я, потому что ты чистый, хороший, наглаженный. А Бог наоборот нас нашел, когда у нас были какие-то проблемы. Бог нашел, когда у нас внутри была какая-то пустота, когда мы остро нуждались. Господь меня реально нашел, когда я в таком разрушенном состоянии был, когда я встретил друзей, когда я впервые услышал, Господь тебе нужен. Когда за меня стали молиться, ну, Бог просто такие чудеса в моей жизни творил. Вот я потом понял, что это чудеса, мои вот эти проблемы. Потому что Господь меня подводил, потому что я поднял руки и сказал, Бог, я сдаюсь. Но во мне вдруг произошло чудо. Я просто понял, я кому-то нужен. Меня любит сам Бог. Аллилуйя. Потому что все я разрушил. Семейные отношения, какие там родственники, друзья, потому что ходил там порой, по сторонам не смотрел, лишь бы никого не встретить. И тут Бог меня любит. Богу я нужен. И здесь вот началась вот эта работа. Господь начал менять все внутри меня. И благодаря чему? Потому что Бог меня любит. Потому что все меняется. Твой взгляд меняется. Хочется уже делиться тем, что внутри в тебя вложено. Ты как-то научился с собой совладать. Да, вот, сейчас я вам... В притчах написано, притча 16 глава, 32 стих. Владеющий собою лучше завоевателя города. И вот владеть собой, я научился только с Иисусом Христом. Когда я понял,
что какой-то особой власти у меня над собой нет, потому что живет во мне Бог. Принимая серьезные решения, я всегда иду и советуюсь с Богом, потому что Господь учит, как владеть собой. Я вот хотел вам рассказать, вот в морских котиках в США, да, есть такое упражнение. Военным связывают руки сзади и ставят на краю бассейна, а бассейн 3-метровой глубины. Их по очереди сталкивают. И вот их задача выжить 5 минут. Вот многие там, да, как бы подготовку проходит, все, и кто-то там начинает тонуть, кто-то пытается плыть, кто-то там как-то, ну, какие-то эти моменты делает. Но люди, говорят, 50% паникуют. Лишь те, кто владеет собой, они здраво оценят ситуацию, что нужно просто опуститься на дно, оттолкнуться от дна ногами, выплыть, вдохнуть воздух и опять вот это проделать. И так 5 минут пройти. Но если ты не владеешь собой, если вот как старая пословица есть, живешь без царя в голове, наверное, это вот она и родилась так. То, что человек без Бога, он не знает, за что хвататься. Он не знает, за что хвататься. То ли бежать, денег занимать, то ли там еще чего-то делать, к кому обращаться, там, к гадалкам, там, еще к каким-то моментам. У нас есть Господь. И когда молитва становится не последней надеждой, а скорой помощью, в твоей жизни все меняется. В твоей жизни все меняется. И давайте откроем Римлянам 12 глава. Апостол Павел пишет с 1 стиха. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим представьте тела ваши в жертву, живую, святую, благоугодную Богу, для разумного служения вашего». Для разумного служения вашего. Вот продолжу мысль, да, чего Господь, Бог, Отец от нас ожидает. Чтобы мы любили людей вокруг себя. Любили такой любовью, что готовы были пожертвовать. Пожертвовать. Потому что, как я это вижу, да, Господь вот нас призвал, и мы должны с вами, исходя из той любви, которую любит нас Господь, мы должны любить ближних. Мы должны в первую очередь стараться восполнить нужды человека, которого ты встречаешь. Аминь. Потому что Господь пришел на землю, восполнял нужды. Исцеление – это нужда человека. Аминь. Прощение – это нужда каждого. Любовь ближнего – это нужда каждого. Люди меняются. Если человек влюблен, все цветет вокруг, какое бы время года ни было. Аминь. Если человек влюблен, в тебе двигает любовь. Ты по-другому смотришь, так, тебе все люди нравятся, вообще все. Вообще все люди нравятся. Потому что ты идешь вот с цветами, да, там, к любимой идешь, ты песни поешь, стихи сочиняешь, ты заряжен любовью, ты заряжен самим Богом. Так или нет? Тебе все нравится. И собаки не лают, и черные кошки не ходят. Ты просто пропитан любовью. И ты заряжен на хорошие дела. И вот если мы действительно несем вот это в мир, да, выходя из церкви, мы остаемся такие же радостные, наполненные, благословленные Господом, и идем и рассказываем, чтобы вот эту атмосферу, да, выйдя с собрания, мы несли туда в мир, чтобы мы заражали людей этим, чтобы мы делились радостью своей, делились радостью от спасения, от спасения. Сегодня, да, утром с пастором разговаривали о великом классике нашем, Льве Николаевиче Толстом. У него есть такое произведение, рекомендую прочитать, там небольшой рассказ, божеское и человеческое. Никто не читал? Я вам вкратце расскажу историю, да, там, значит, предреволюционные там года и рассказ об одном студенте. К нему пришел друг и попросил, он говорит, сохрани вот этот сверток пару дней. Он говорит, ну хорошо, пусть полежит. Он даже не стал смотреть, потому что, знакомый пришел. А утром приходят жандармы, вдруг у него в комнате обыск. И в этом свертке находят, по-моему, взрывчатку. Взрывчатку, в общем, литературу против царского режима. Его, соответственно, сажают в тюрьму.
Он сидит в тюрьме, и он места себе не находит и думает, как вот надо же как-то вот выходить из этой ситуации, смертная казнь, то, что угроза там самодержавия. И думал там, а если написать донос, то, говорит, все равно, говорит, и меня казнят, и того казнят. Ладно, пусть он остается живой, то есть, как бы, ну, может быть, что-то произойдет. И приходит священник к нему в камеру и говорит, ну, не хочешь исповедоваться? А он говорит, ну, как-то я далекий, то есть у них какая-то беседа со священником происходит, и он дарит ему Евангелие. И вот он на протяжении там какого-то времени читает, сначала ничего не понимает, по-моему, ложится спать, и ему снится какой-то сон. Он просыпается и опять начинает читать. Но суть в том, как бы Лев Толстой умел писать, да, он описывает так, то, что он принимает Иисуса Христа. И Господь меняет его сердце. Он вдруг начинает там как-то благосклонно относиться к охранникам, какие-то слова говорит, спрашивает, что в вашей жизни случилось, то, что вы вдруг работаете в тюрьме, еще какие-то вещи, да. Но суть в том, что вот конец рассказа этого молодого студента везут в клетке на обозе, на казнь. То есть там, ну, описывается там такая весенняя погода, да. И все люди смотрят на него, понимают, то, что, ну, вот едет молодой человек, там, года 23 ему, его сейчас казнят. Казнят за то, что там, ну, восстал против власти. И вся улица смотрит на него с сожалением. То, что, ну все, жить тебе что-то осталось. Он, находясь в клетке, держит Евангелие вот так у сердца и смотрит на всех с сожалением. Вот вы живете и не знаете Христа. Я хоть сейчас лишат меня жизни, но я знаю, куда я пойду. Я познакомился с Богом, и вот он из клетки смотрит с сожалением на весь мир. С сожалением. То, что вот он, поздно принял Иисуса Христа. И вот эти вот, понимаешь, что люди смотрят с сожалением, и он из клетки смотрит с сожалением. Мы вот должны рассказывать об Иисусе Христе, жертвовать своим временем, жертвовать своими жизнями. Ради чего? Ради того, чтобы люди знали о благой вести. Аминь. Потому что само понятие жертвы, да, если читая Ветхописание, всегда жертва ассоциировалась с чем? То, что прекращалась жизнь. И если мы когда, да, каждый, кто выходил сюда к алтарю и произносил молитву покаяния, которая звучала: «Иисус, войди в мое сердце», мы просили Господа, чтобы Иисус стал нашим Господом и нашим Спасителем. Потому что я свято верю, Бог ничего нам не может сделать такого, чтобы повредило нашей жизни. Потому что однажды Он нас спас уже априори, сама любовь. Бог нас спас уже. И все, что Господь делает в моей жизни, это как благо. Может быть, сейчас какие-то моменты, да, какие-то трудности я прохожу. Но я понимаю, что каждая трудность, это как определенная лестница. Я восхожу вверх. Участие принимаю все от Господа с благодарным сердцем. Как бы ни казалось это на данный момент. Как бы ни казалось, вера, она не угасает во мне. Бывает тяжелый момент. Погрустил немножко, и все, хватит. Мы просто с женой, да, вот машину оставили в Краснодаре, да, там на стоянке. Слава Господу, вот тоже братья с Краеугольного камня встретили нас, машину поставили на стоянку, все как бы. Мы едем в поезде. Альбина мне вещи такие говорит. Вот я, говорит, сидела тут, молилась как-то, с Богом общалась. Он говорит, знаешь, мне Бог что сказал? Я говорю, что? У меня, говорит, все есть. Я сижу такой, смотрю, говорю, какая ты счастливая. Потом раз, пауза такая повисла, говорю. Я говорю, слушай, вот если, говорю, у тебя все есть, значит и у меня все есть, потому что ты плоть моя, она сидит. Ну да, говорю, чего ты грустишь-то? Подумаешь, как 2 недели без машины. Просто давайте вот одну историю откроем про Илию. 3 Царств, 18 глава, из 36 стиха. Во время приношения вечерней жертвы подошел Илий пророк и сказал: Господи Боже Авраамов, Исааков, Израилев, да познает сей день, что Ты один Бог в Израиле, и что я, раб Твой, и сделал все по слову Твоему. Услышь меня, Господи, услышь меня. Да познает народ сей, что Ты, Господи, Бог,
и ты обратишь сердце их к тебе, и не спал огонь Господень, и пожрал все сожжения, и дрова, и камни, и прах, и поглотил воду, которая во рве. Увидев это, весь народ пал на лицо свое и сказал: Господь есть Бог, Господь есть Бог. Аминь. Вот иногда нам нужно, чтобы в нашей голове все сложилось логично, понятно и еще как. Я вот вчера в Иксе с братьями тоже там встречался, разговаривал. Но говорю, есть некоторые вещи, которые мы принимаем как за данность. Мы же вот не выходим и не стоим там сутками, думаем, почему же ветер дует, чтобы объяснить себе как-то понятно. Вот ребенок подойдет и спросит: пап, почему ветер дует? Ну дует, там, движение атмосферы, там еще какие-то. Мы до конца это не понимаем. Солнце всходит, восходит. Почему река туда течет, почему этот берег выше, этот ниже, еще какие-то моменты. Мы что-то принимаем за данность, потому что вот есть. Но когда касается веры, когда касается чудес, нам нужно прямо объяснение. И вот читая эту историю, вот представляете картину Илия, да? 400 ожесточенных пророков, окровавленных, у которых ничего не получилось. И Илия ходил и смеялся, прям, можно сказать, дразнил их, да? Ну давайте, чего там, может быть, спит ваш Бог-то, или уехал вдруг куда. И Илия не действовал вообще никакой логики. Он подошел к своим соплеменникам и забрал у них самый дорогой и ценный на тот момент последнюю воду. Вот Илия выливает воду и понимает, если от тех можно убежать, от своих-то точно никуда не спрячешься. Вот он не то, что между двух огней был, а между двух мечей прям. Вот что Илии двигало? Вера в Бога, да? Потому что если мы читаем, вот он к Господу обращается и говорит: потому что сделал все по слову твоему. Аминь. Если реально мы вот размышляем о этих вещах, не надо никакой логики. Бог творит чудеса. Аминь. Чудеса происходят где? Где в них верят. Вот я всегда думаешь, да, читая Евангелие, да, вот Господь, наверное, только из-за этого не исцелял 2 раза одинаково. Всегда по-разному. Если бы было 2 одинаковых чуда, это была бы какая-то систематика. Все бы привели, должно быть вот так, глина оттуда, это оттуда, вода оттуда. Все. Господь всегда по-разному. Просто даже если понимаешь, да, вот общаешься с людьми, Бог действует везде. И в Америке, и в Армении, в Азербайджане, в Италии, везде. И Бог говорит с нами, с каждым, на понятном языке. Не чудо ли это? Аллилуйя. Так что, друзья мои, не надо искать каких-то объяснений. Просто надо быть готовым. Вот Бог призывает нас, будьте святы. Чтобы ты приходил и не боялся, и не вспоминал чего-то. Ты просто приходишь к Отцу, который тебя любит безусловно, который всегда тебя ждет с распростертыми объятиями. Чтобы мы действительно, да, приносили своей жизни в разумное служение, как апостол Павел сказал, разумное служение. Чтобы действительно, да, выезжали в миссии, чтобы церкви росли, чтобы спаслись все наши родные, чтобы мы не стеснялись соседям говорить о том, что нас изменило. Потому что вот в Липецке мы снимаем квартиру, да, я с хозяйкой как-то встречаюсь, она: ой, Виталик, ты меня извини, конечно, я зашла к тебе на Инстаграм, говорит, а вы что, говорит, в баптистах? Я говорю, ну, говорю, примерно в баптистах. Я говорю, а чего? Она, ну, просто, я говорю, приходи, говорю, к нам в церковь, там, стал с ней разговаривать. Она, ну, нет, говорит, случайно. Я говорю, специально фотографии представляешь, чтобы люди видели, как ты живешь. Чтобы люди, которые тебя знали 20 лет назад, видели, как Бог изменил твою жизнь. Да, как сейчас брат Сергей молился. Силой свидетельства мы побеждаем дьявола. Когда мы свидетельствуем, мы не просто говорим, а наше свидетельство имеет в себе силу слова. Потому что когда мы свидетельствуем о том, что Бог сделал в нашей жизни, наши слова имеют силу. Как вот всегда задумаешься над этим моментом, да, когда Господь говорит,
Потому что говорил как власть имеющий. Ты рассказываешь о себе, тебе не надо что-то придумать. Когда ты доказываешь, когда слюни у тебя прям летят. Ты говоришь о себе, ты не прочитал это где-то, ты пережил это. Ты реально пережил. Ты реально пережил. Поэтому говорю, размышляет, да, то, что чем порадует сердце Отца? То, что жизнь свою отдаем Господу. То, что мы начинаем служить разумно. То, что мы начинаем плодоносить во всех сферах своей жизни. Во всех сферах своей жизни. Просто блажен народ, у которого Господь есть Бог. Давайте на этой ноте.